уже сейчас понятно, Мелания Трамп на стороне Украины. Но это и так понятно. И так понятно. У этого много причин. Мелания славянка и родом из страны, которая избавилась из-под советского и восточного влияния. Ну, там Югославия все-таки бывшая, там как бы все-таки там немного другая в Словении ситуация была. Там в роли СССР выполняла Югославия. Поэтому там немножко другое отношение, но она точно настроена антимосковски. Это и по репликам Трампа понятно, и по ее поведению. Плюс Мелания Трамп – это роковая женщина. Тоже понятно. Она женщина роковая. Она таких, как Путин, ни на дух не переносит. Я думаю, что она это оценивает и с точки зрения, ну, такой реальной харизмы. Обладая теми достоинствами внешними, которыми она обладает, и женскими достоинствами, она именно так относится. Это эмоциональное отношение. Лимбическая реакция. Он ей противен. Ну и вообще все, что связано с войной, явно ее не радует. Насколько близка коммуникация Елены Зеленской, то что она передала письма, Мелания Трамп передала мужу, а Трамп передал их Путину по поводу детей украинских. Ну, наверное, это показатель того. Тоже. Не проигнорировала, а сделала это. А что ей плохо относиться к Зеленской? Вот я не понимаю, Мелания Трамп, зачем ей плохо относиться к Зеленской? А у Путина жены нет ее. Некому это установить этот контакт горизонтальный. Не знаю, кто там выступает его любимой женой. Без бабы он. Завелся бы какой-нибудь. У нее же их много. Ну вот, так что да, может это послужить, но дело не в прессе. Я думаю, дело в психологическом игре, которую может вести Мелания, воздействуя на мужа. А она на него оказывает влияние. Тоже понятно. Там много причин. Вот. Мелания исключительная женщина, это понятно. 5 языков, кстати, знает. Познакомились они, постоянно не познакомились. Да какая разница? Она ему родила сына. Я помню, после первого срока, когда он был 45-м президентом, говорит, что она с ним разведется. Ничего, она с ним не разведется. Мелания Трамп осознает свою роль первой леди. Она на 6-м десятке, посмотрите, какая она. Ну, она подстать, конечно, отчасти Трампу, да, но все-таки там есть какое-то такое суровое начало, это чувствуется. Да, вот. Женщина роковая. И хорошо иметь такую в союзниках. Точно, абсолютно. Поехали дальше. Ну, я сразу переведу неослачта. Я с белорусского переведу вопрос. Марк Захарович, вот эти переговоры с Лугабе и Трампом, значит, где там, собственно, Беларусь в этих переговорах? Смотрите, Беларуси нет. Беларусь сегодня это оккупированная страна Москвы. То, что Трамп зачем-то, значит, позвонил с борта, летя на Аляску Лукашенко, но сейчас уже это больше получает объяснение. Он хочет во что бы то ни стало освободить политику. Я понимаю, это благородное желание, гуманное желание помочь людям, томящимся в застенках, какой-нибудь Колесниковой, там, всем остальным. Но иногда это надо делать в другой форме. Не надо рассыпаться перед диктаторами. Их нужно вот так. Отпускай. И такие, как Лукашенко, и такие, как Путин, и все остальные, они ведутся на это. Они грубые силы любят. Любят. Боятся, вожделеют. Ну, что-то в этом есть такое. Не надо шаркать, не надо. Все дадут, все принесут на блюдечке, всех отпустят. Потому что у Америки, еще раз подчеркну, и Трампа, как и ее президента, есть рычаги сделать больно. Сделать очень-очень больно. Есть. Те, кто вам говорят, что нет, это неправда. Соединенные Штаты обладают всеми средствами, чтобы поразить Москву в этой войне. Чтобы сделать Беларуси так больно, самому Лукашенко, его детям и так далее, что жить не захочешь. Есть такие возможности? Есть. Но почему-то все время избирают способ, знаете,
заискивающий какой. Ой, я к тебе приеду всей семьей. В Минск, ты отпусти 1300 там, и 1600 политзаключенных. Да если ему просто окрикнуть и сказать, ты отпусти людей, ты что, мурыжишь-то? Понимаешь? Вот как надо. Люди хорошего отношения не ценят. А тем более диктаторы. История не заканчивается 3,5-летним остаточным сроком Трампа. Там и дальше это будет влиять на американскую политику. И очень тяжело ее будет искривить в обратную сторону. Надо нести ответственность за страну и за ее поведение. Ты уйдешь, а другим президентам что в наследство останется? Исправлять это все? Красные дорожки перед диктаторами, убийцами. Завтра выяснится, что детей убивали. Прям детей целенаправленно. Российские военнослужащие. Если вдруг такое выяснится. И Путин как бы на это глаза закрыл. Если. Ты что будешь потом вдогонку? Ой, вот мы не знали, мы, как сейчас Меркель оправдывается, как еще какие-то. Ой, не знали, не думали, не гадали. Зачем это нужно? Зачем это делать? Чтобы потом эту рефлексию испытывать. Не надо им говорить хорошо. Не надо. Слова очень ко многому обязывают. В политике очень многому. Ну вот Таня Апатенко пишет, прекрасно знает, что наш артистичный пламенный Зеленский его переиграет по всему. Риторикой, молодостью, правотой, смелостью, умением импровизировать, 100% переиграть. Но Зеленский обладает, безусловно, и харизмой, и способностями, и таким, знаете, беспощадным троллингом. Это у него есть. И окружение у него такое, они сумеют. Путин об этом осведомлен. Если вы думаете, что они этого не знают, они это знают. Они знают. У него пенсионерский креатив, у Путина-то. Вы на шутки на его посмотрите. Там чувство юмора такое, что, как я уже говорил, это на уровне двоечника с борщом на воротнике. И он это тоже знает. И они все это прекрасно понимают. Вы думаете, не понимают? Прекрасно не понимают. Диктатуры, они вообще очень плохо дружат с чувством юмора. Глум, да. Глум у них есть. Глум есть. Глум есть, да. Я много раз говорил, что глумиться они могут. Ну, вот надеть майку СССР, как Лавров, на Аляску и ходить с ней. Или свитшот, что у него там было. Ну, неважно. Тряпка. Вот все, весь креатив. Понимаете, весь креатив. Поэтому, ну, да, они это знают. Так, давайте поищем еще вопросы. Потому что я не все вижу. Так, вопрос Марк. Когда мы увидим в работе ракету «Фламинго»? Виктор Попов. Я понятия не имею. Ну, вы задаете мне вопрос, как будто бы я знаю, как эти крылатые ракеты там, на основе Таурус, что там, как я говорил, ракета Тарас. Была Таурус, стала Тарасом. Я не знаю. Вот я видел, что министр новый обороны Шмыгаль, бывший премьер, сказал о том, что ну, не все вопросы можно осветить, «Фламинго» уже ок. Наверное, да, я не знаю. Когда мы их увидим, говоришь, в конце июля какие-то испытания, не знаю. Ну, как бы я не посвящен секретам, мне такие вещи не рассказывают. Ну, наверняка, наверное, что-то происходит. Но если такое произойдет, и если хотя бы одна такая ракета попадет, скажем так, в один из московских домов, что, конечно, печально, я не приветствую смерти, но а как по-другому-то будет? То есть, если дома в Соломянском районе 35 человек взяли, убили, думают, что в Москву в дом не прилетит. Сейчас даже дело не в том, военный объект, не военный. Ну, тут война уже дошла до той точки, когда уже никто ни о чем не думает. Москва ее начала, и вот результат. Но это будет очень больно. Когда у тебя подъезды будут вылетать, ну, москвичам стоит задуматься. Они сейчас там развлекаются, вот мне вот картинки присылают, там, патриарши, туда-сюда. Я сам много там пока жил, 5 лет назад посещал, видел, знал бары все эти. Ходил выпивать, встречался с людьми. Там, говорят, все то же самое. Войны нет. То есть, а что, это вы там где-то чего-то, а нам-то что? Ну, вот это будет весело, да, весело будет. Подождем, просто подождем, здесь нет никакого варианта. Если они, эти ракеты есть и будут запущены, ну, подождем. Ну, вот Кирилл Алешин задает дежурный вопрос.
я сейчас об этом специально скажу, Марк, а что если Трамп так беззубо ведет свою политику как раз из-за того, что у Путина есть компромат на Трампа? Я слышу часто упреки, что Фейгин все время использует и оперирует к характеристикам Трампа, которые, ну, как бы его выгораживают с точки зрения того, что он не соглашается, что он просто агент Краснов примитивный. Еще раз подчеркиваю, еще раз хочу сказать. Первое. Прямых указаний и фактов о том, что Трамп является там агентурной фигурой и так далее, или агентом влияния, у нас нет. Все, что пока представлено, это домыслы. Там, досье Стила, заявления, значит, каких-то бывших сотрудников и так далее о том, что вот он с 80-х годов. Умозрительно мы это понимаем, но фактов этих нет. И главное, что этих фактов не представлено американскими спецслужбами. Даже в тот момент, когда он перестал быть президентом. А уж они-то могли бы озаботиться этим. Вот говорят, нет, они хотят тем самым раскрывать своего агента, крота, так сказать, в Кремле. Ну, разные способы существуют, это технология. Как эту информацию показать, что для этого есть основания? Это уже не наша забота, это уже оперативные службы, там, американские какие-то, они уже знают это делать. Они этого не сделали. Не сделали, значит, этого нет. Невозможно рассуждать в вероятностных категориях. Далее. Что такое компромат на Трампа? То, что он спал с бабами и, так сказать, на конкурс красоты, значит, участниц? Что, серьезно? Это компромат? Да даже был на острове у того же этого Эпштейна. И что? Он выйдет и скажет, ну и что? А я люблю красивых женщин. Какой компромат? То, что ему давались деньги, так мы это и так знаем, через Deutsche Bank в нескольких его банкротствах ему давали кредиты совершенно необоснованные. То, что он дом продавал, там, рыболовлю, по-моему, вот этот виллу в Майами, из-за которой они поссорились с Эпштейном. Тоже мы это знаем. В чем компромат-то? То есть под компроматом все-таки подразумевается какое-то сотрудничество с российским Кремлем или даже спецслужбами. Речь идет об этом. Ну, повторяем, мы не знаем этого. А давайте вот оттолкнемся от... А если он себя так ведет при отсутствии компромата? Может такое быть? Вот человек так видит мир, как художник видит мир так. То что тогда делать? Нет компромата, например. Подчеркиваю, если этот компромат был бы, это самое простое объяснение и для нас комфортное. Мы скажем, ну понятно, он на крючке и сидит. А если его нет? Зачем он себя так ведет? В расчете на что? На деньги, на что? Ну как? Поэтому здесь, вы понимаете, что-то может быть и есть. Какой-то на него материал собирали, какие-то передавали, покупали, выкрадывали. Ну, наверное. Но, по-моему, когда он уже президент, честно говоря, ему мало что грозит. Ну, не станет Дональд-младший президентом, он его может толкать, наряду с Венсом или еще кем-то. Ну и что? Ну и что? Он вступает в 9-й десяток на следующий год. Когда человеку, простите, 79 и будет 80, ну, такое себе с этим компроматом по поводу женщин или там острова Эпштейна или чего. Он уже такое прошел, что одно дело Сторми Дэниелс чего стоит. Дал 150 и не переспал, 170 тысяч. Хоть переспал, что ли. Вот, поэтому, не знаю. Да, для этого есть предпосылки, что что-то такое крутится там, но так мы и не увидели конкретного факта этого. Пока. Может быть, увидим. Не знаю. Не знаю. Ну, Станислав X, вот так его назовем. Марк, приветствую. В ответ на бредовое предложение ввести закон о ненападении на Европу, почему бы НАТО не принять Украину в альянс на условиях ненападения на Россию, утереть нос легисту. Я не знаю, почему НАТО тем или другим способом не решить этот вопрос членства Украины в НАТО, тем более меморандум 24 года на саммите НАТО предполагал, что путь Украины в НАТО, он неизменен. Украина обречена быть в НАТО. Но не ко мне вопрос. Почему бы кому-то чего бы не сделать? Я вообще считаю, что надо в НАТО принять и все. И дальше уже смотреть, что будет. Вот и все. Ну, просто понятно, я уже говорил, что я не боюсь Третьей мировой или там Четвертой мировой, если считать холодную Третьей. Ну, не боюсь, пусть будет. Ядерное оружие, ну, в конце концов.
А что предлагается завтра из-за шантажа этой Третьей мировой войны с использованием термоядерного оружия? Москва завтра потребует отдать ей, значит, пол Европы, Молдову, там, не знаю, Сувалковский коридор, а потом и Балтии страны. То есть соглашаться, что ли? Ну, потому что не было войны мировой. Правильно я понимаю? Чтобы избежать мировой войны, надо удовлетворить все запросы Москвы, ну или Северной Кореи, или Китая. Не знаю, так, что ли, надо ловить? А зачем нам такой мир, как говорит Путин, зачем такой мир есть, там нет России? А зачем нам такой мир с Россией, который заполняет собой все? Такая Россия, путинская Россия, не какая-то Россия замечательная, такая какая-то абстрактно существующая, свободная, независимая, неагрессивная страна, которая воплощает мечту. Нет, такая не нужна. Такая Россия, путинская, я подчеркиваю, Россия, она не нужна. Пусть тогда мировая война, пусть тогда в пепел все. Ну, раз так. Без свободы жить мы не собираемся. Под ярмом восточных варваров? Нет, спасибо. Я уже пожил 50 лет. С меня хватит. Я больше так не хочу. Куда я не перееду, там что везде Москва, что ли, будет? Не будет. Не будет. Пусть вот это вот надежд не питают. У провидения свои планы. И поверьте, оно так больно обрушает все эти надежды. Так больно разбивает их на осколки. Те, кто там мечтают, значит, что Путиным будет заполнено все пространство земного шара, ну, как минимум Евразии. Этого не будет. Этого не будет. У Бога свои представления о конечности. Мы живем в мире не абсолютных явлений. Все конечно, даже жизнь Путина конечна. Я хочу успокоить очень многих, может быть, русских релокантов, может, украинских граждан из моей аудитории. Мы еще увидим смерть Путина. Вы только на секунду себе представьте. Естественно, я сейчас не говорю о каких-то там... И те, кто его эпигоны у нас тут присутствуют или будут смотреть этот эфир записи, и вы увидите смерть Путина. Она неотвратима. Он не будет жить вечно. Вы представляете какое-то событие? Мы еще станем свидетелями этого всего. Василий Перов спрашивает. Вопрос. Здравствуйте, Марк. Как вы считаете, Трамп будет до конца свою линию гнуть, чтобы прогнуть Украину до сдачи территории по условиям Путина, или где-то остановится, ведь у Украины уже есть фламинго? Ну, какой фламинго, где и как, мы уже выше сказали, посмотрим. А что касается Трампа, и так будет, и так, уважаемый Васил. И так будет, он с утра может так, а к вечеру по-другому. Мы разве этого не видели? Разве не были мы этому свидетелями, как его качает в разные стороны в этом маятнике по полной амплитуде? Разве мы этого не видели? И так будет, и так. И будет гнуть и туда, а потом сюда. Он к утру, значит, приходит с намерением уговорить Зеленского отдать часть Донецкой области, а к вечеру уже говорит о том, что согласен с позицией европейских союзников самого Киева. Поэтому, ну, вы все увидите. Главное, чего мы не увидим, скорее всего, это санкции. Вот на жителей Москвы реально каких-то рестрикций, действий, которые бы Трамп, как обещал, должен был бы принять, но он этого не делает. Тут уже надежд очень мало. Вот такой вот Хедвич, наверное, вот так прочитаем ник. Марк, есть ли в Кремле те, кто помимо Путина не хочет окончания войны? Вы понимаете, это дело же ведь не в персоналиях. Ну, есть там какие-то, которые не хотят, и от этого и кормятся, или там союзны Путину, или у них в голове что-то. Но не это определяет, понимаете? Не это определяет. Вы вынимаете из конструкции Путина, и получается, что она никому тогда не нужна. С Путиным война нужна, и есть такие люди, которые его эпигоны, окружение, которые искренне действительно хотят ее продолжения, чтобы Украины не было как таковой. Да, да. Но это только при наличии Путина. А за вычетом Путина, получается, нет. Никому нет. Ну, нету Путина, ради чего умирать, ради чего страдать. Это же Путину надо обеспечить свои следующие четверть века и оправдать предыдущие четверть века пребывания у власти. А если Путина нет, ради чего это? Чтобы что? К чему тянуть этот ВОЗ? Так что вопрос стоит не очень корректно. В том вот смысле, что они сейчас все за войну. Все на словах и так далее. А в реальности как бы она им не нужна. Без Путина. Пока жив Путин, война продолжается. Вот такой правильный ответ.
Сергей Владимирович, вопрос Марку. Марк, как вы считаете, какой будет реакция Китая на увеличение поставок вооружения в Украине, особенно если это приведет к контрнаступлению сопоставимому с Херсонской операцией? Ну, сложно прогнозировать, в каком соотношении, в какой корреляции находятся поставки вооружений и начало какого-то особого большого контрнаступления Украины. Я не берусь об этом судить. Это все-таки более узкая военная экспертиза и более узкие военные знания, потому что нужно понимать, чего не хватает и как там, при известном дефиците личного состава это осуществить. Давайте это оставим. Но как будет реагировать Китай? Китай точно будет реагировать болезненно, потому что они уже свою позицию обозначили. Мы не дадим Путину проиграть. Это позиция. Это не какой-то проговор слов случайных. Нет, это позиция. И я бы даже продлил их слова как бы уже своим додумыванием, домысливанием. Мы не дадим проиграть Путину в ущерб себе. Понимаете? Если ущерба не будет, а плюс будет, то есть Китаю подарят там Дальний Восток, Восточную Сибирь, Забайкалье, еще и Тайвань отдадут, так пусть он 10 раз проигрывает. Таким образом, ключевым здесь является интерес самого Китая, а не Путина как такового. Путин всего лишь марионетка вассальная Китая. Но там есть и другие внутри российской власти. Это, кстати, вот новый мой тезис, он заключается в том, что вот задумайтесь над этим. А зачем как бы Китаю сейчас в тех условиях и в тех взаимоотношениях с Москвой вообще в принципе давать возможность каким-то переменам в Москве? Вы понимаете, вот не станет Путина, они разве так просто отступятся там? Мишустин назначит его исполняющим обязанности, еще кого-то. Они разве отступятся от России теперь уже? Какие вот перспективы у России, ее отрыва от Китая, самоотрывы, естественно, не Соединенными Штатами, не западным миром, а самоотрыв какой? Вот русские люди, которые живут там и будут скоро китайцами. Скажите, пожалуйста, какой у вас шанс от этого китайского влияния, от этого китайского контроля уйти? Даже без Путина. Вот на сегодня, если мы взглянем на это на все, он нулевой. Вот целиком Россия, он нулевой. Не, у Калининграда там отвалится, у Кавказа там северного отвалится, еще у кого-то, может и есть, вот, обособиться и таким образом из-под этого потенциального поглощения выйти. А так-то, в принципе, раз Китай позволит это сделать, вот на ваш взгляд, позволит Китай теперь уже таким переменам, которые приведут к интеграции обратно в западное или там европейское пространство России. Позволят они? Я что-то сильно сомневаюсь. Москву уже не отпустят. Будут епсти. Понимаете? И возможности для этого есть. Они абсолютные возможности. Абсолютные. Путин так глубоко завел в эту зависимость, в это подчинение, что, честно говоря, выбраться из этого нельзя. Поэтому Китай уже негласно, так сказать, не публично, не мозоли глаза, все время присутствует и в войне в Украине, и в переговорах с Трампом, и в будущем России. Так или иначе, он все равно присутствует. Без Пекина уже ничего не делается. Уже. Вот до чего довел Путин за 25 лет. Что Китай является паттерном таким по отношению к Москве. Все. Еще бы ему таким не быть с его намерениями экспансии экономической, социальной, демографической. А чего бы ему не быть-то? И так вся Россия под контролем, под колпаком. И жрут, и одеваются, и ездят на китайском. А как же они от этого избавятся? Ой, говорит, это легко. Не легко. Нет, нет. Китай так просто не отпускает. И не отпустит. Китай-то растет, а Москва падает. Во всех этих параметрах, о которых я выше сказал. Так что Китай появится еще. Китай еще появится. Он уже появился, что без него, пожалуйста, без его гаранта нельзя вообще этот вопрос разрешить. Я думаю, скоро они уже... Мы здесь. Мы здесь. Где наш Тайвань? Так что мы еще увидим.